Что-то в этом есть такое мега низовое. Прямо в худшем фестивале быть звездой. Это очень ярко. Спасибо, друзья. Так это ирония. Смотрите, друзья. Вы наверняка так по-русски не очень поймете. Это такой наш какой-то странный такой хит. Но я надеюсь, что на Белосточине это дерьмо сработает. Вот. Я по смеху и по бурным аплодисментам понимаю, что заебись. Спасибо, друзья. Потому что омерзительная, понимаешь, какая-то комиссаринская херь, понимаете? Take просто. my money, take my money. Я честно скажу, чтобы комиссарин-то вот как бы его бы упрятали в тюрьму, просто чтобы я, блядь, мог стендапить и как-то вот хуячить дальше без него. Потому что было бы хорошо, было бы лучше. Потому что на самом деле, вы понимаете, весь мир это бесконечный пиздеж. Не стендап. Стендап это мягкость, это мягкое такое слово, а просто у человека есть травма. Ничего У него не там слышу. типа. Можно хромче? Что? Хромче можно и ничего не чую. Ты тупой? Ты же здесь прямо находишься. Блядь, я тебе можно так прямо буду говорить, чтобы ты, блядь, тут почул? Ну что с тобой? Ну, дружок, прости, пожалуйста. Что, еще громче? То есть прямо встань вот тут. Смотри, можно я тебе... Да, 2 метра. Двухметровая инструкция. Да, дружок. Ты слышишь меня, да? Да! Ты слышишь, как с тобой говорит Господь? Да! Отлично. Мы, Господь, распоряжаемся, чтобы все, кто здесь, блин, попрятался по каким-то норам, кемперам, палаткам. Спасибо, друг. Да, спасибо, что ты адепт уже. Смотрите, по палаткам, чтобы они приползли, приковырялись, понимаешь, там. Понятно, что здесь в основном приехали одни инвалиды. Инвалиды, у которых нет ног. Понимаете, нет, ну там, мозга, увы, немножко инвалиды. У них нет ни хера мозгов там, они тоже немножко глуповаты. Но неважно, они все-таки как-то Галстука нет. могут хотя бы, понимаете, вот этими культяшечками, своими безмозглыми, припереть сюда. Да у них Но я вижу только самых достойных. Самых достойных здесь. Спасибо, друзья. Да, ты можешь какой-то хольчик давай, чтобы я, блин, звучал? Как бы Господь. Саша, дай мне хольчик. Хольчик, Саша, дай, чтобы я звучал как Господь. Я должен звучать, как минимум. Он должен звучать, как я. Я подозреваю, что если меня сейчас не ёбнет молния... Спасибо. Выросла. О, ты машина пошла. Смотри, 18 сантиметров, 16. Нет, 16 меньше. Потом опять блядь, и 28. Прекрасно, спасибо, друг. Я не знаю прямо, как впихнуть эту штанину. Ты прямо чудесный, на этом уровне волшебно. Где холл? Где холл? А, холл есть. Я слышу, что есть холл. Друг. Я слышу какую-то совершенно постороннюю, уродскую песню из Первой мировой войны, судя по всему. Да? Ладно, надо глушить глушилками. Наша старая советская привычка глушить. Смотрите, нет, стоп, но я все же объявлю. И сегодня... Не, русские не все понимают, да? Да, я понимаю, что я нахожусь под ляшей, такой полугродно. Смотрите, да, я... Блядь, у меня сейчас техник не запустит аппарат. Блядь, если вы не будете ему ебать мозги, понимаете? Если вы не будете хуйню-то пороть. Сдержитесь, ребята, сдержитесь вы, хотя бы. Ладно, не сдержусь я. Ладно, я не держу себя в руках. Смотрите, он... О, отлично. Мне отстрелят член завтра. Это намек ФСБ. Спасибо, друзья. Я понимаю, что это промежуточный немножко такой вот эта вспышка говорит о том, что я, как порно-актер, сегодня снова на работу не пойду. Спасибо, друзья! Мы вас слушаем, великолепный хит! Снова! Колонки давай там на себя.
До тилу. Блядь, а что это? Можно погромче? Гучней, Саня, тылу. гучней. Ну что это? Что это? Kurwa, ty połóż mi z kadru. Ну что это? Громчей, громчей. Нам соловей всех песен не споет, не перестанет солнце нам светить. Отлично я нашел себе приют. Мне кажется, что я пою прям вживую, как оперный певец. Сегодня хорошо мне будет жить. Сегодня снова на работу не пойду. Где огоньки? Останусь в этой сказке навсегда. В твоем уютном доме я приют найду. И не уйду отсюда никуда. Спасибо, друг. Давай. Может быть, дать тебе второй куплет? Нет, я не Второй куплет. А этот пидорас не вступит. Он немножко глуповат. Это не важно, но он хороший парень. Он может. Но он закрывает лицо вот эти очки и все. От этой песни зарыдал утес. И тополь руки протянул слепой надежды. Но я не исчезну в пятнышках берез. Останусь я с тобой, как и прежде. Сегодня снова на работу не пойду. Останусь в этой сказке навсегда. Иди сюда. В твоем уютном доме счастье я найду. Боятся везде снимать. Но не уйду отсюда никуда. Спасибо, Гродно! Белосток, я в восторге от вас. Спасибо, ребята! Я не знаю, вы говно или кто? Я не понял, что вы не хлопаете? Что, я не слышу ничего. Фонариков не вижу. Я же вижу всегда. Вы думаете, что? Это просто какой-то пьяный кусок говна? Так точно! Хоть да, блядь, пизду отсюда. Ну что тебе сказать еще, тварь ты, ёбаная. Танцуй, танцуй, сука, танцуй, сука. И я решил, что больше никогда. Танцуй, сука. Не просеку толпу походкой упругой. Пускай идут куда-то поезда. А мы с тобой, ну как бы друг без друга. Как мы? Сегодня снова на работу не пойду. Останусь в этой сказке навсегда. В твоем уютном доме я приют найду. И не уйду отсюда никуда. Там стоите диджейскую тут херню, не страдай. Патимейкер? А у меня нету никакого, по-моему, хола, нет? Нема. Нету, я просто прямо говорю, как будто я веду семинар, понимаете, блин, по Гербалайфу. А, вот сейчас ничего. Ну ладно, я попадю. Юлиана распела счастье сердца. Спасибо, друзья! Юлиана распела счастье сердца. Ну давайте, блин! Юлиана распела Ульяна, где ты? Вообще, где вы все, блин? Юлиана! Почему я, блядь, я, конечно, 5 человек, как всегда, блядь? Молодец! Юлиана! Давайте Юлиана! виски и коньяк. Юлиана распела. Я знаю, жизнь моя прекрасна. Я буду жить не просто так, а жить красиво и опасно. Ну что же путь, дружок-корешок, уходишь в дальний путь, в тайгу своих тревог на пассажок. Посидим, по сотке возьмем,
Чему суждено быть твоим, то будет твое. Спасибо, ребята! Все остальное, кроме вас, то, что там спит, говно, барахло по сравнению с вами. Ребята, я вас люблю. Да. Почему так тихо там с фанерой? Соседей боите, блядь? Что вы, блин? Скоты! Кто там они, блин? Вот, вы боитесь, вы будете все дерьмо, которое здесь спит. Здесь в ресторанной сети поймать янтарь луч бокал. Здесь появляются лишь те, что здесь что-то доказали. Ну что же будет? Жёг корешок. Уходишь в дальний путь, в тайгу своих тревог на пассажок. Посидим, по 200 возьмем. Чему суждено быть твоим, то будет твое. Если в дом придет беда, и боль становится страшнее, знает, друг твой рядом есть всегда. Януш! Давай возьмем. Януш, есть тут? Давай скорее. Женя, я тут. Шкафчика подсвечиваем. Давай, давай, и наконец. Вот вы знаете, здесь часто вспоминаю друзей, которые, вот как бы, знаете, они приезжают на фестиваль. И так и забывают, а какого хуя мы сюда приехали? Они думают, вот мы сейчас поспим, наверное, тут в палатке, да? Покормим тараканов, комаров и клещей. Мощно его больше не Так вот, идите. Ну что же будет? Жёг корешок. Уходишь в дальний путь, тайгу своих тревог на пассажок. Сиди, по 300 возьмем. Чему суждено быть твоим, то будет твое. Спасибо, ребята! Да! То, что потому что вы здесь. Да. Так уж сложилось, что здесь, знаете, не так много, в принципе, людей. Вообще, вы знаете, людей вообще, в принципе, не так много. Какая-то двуногая ходит, например. Двурукая. Одноголовая, как бы. Но это еще не человек. Ты понял? Если ты со мной. Спасибо, друзья! Я чувствую, вся женщина желанна. Руки вверх. Я чувствую, вся женщина желанна. Я могу исполнить, да? Рукой проведник проходит мимо. Когда я вижу взгляд, вы благодарны, что мною ты желанна. И если вдруг покатятся слезинки, ума не приложу, при чем здесь я? Нужны мне только лишь твои смешинки. Ты не грусти. Зачем мне грусть твоя? И если вдруг покатятся слезинки, ума не приложу, при чем здесь я? Нужны мне только лишь твои смешинки. Ты не грусти. Зачем мне грусть твоя? И утром я проснусь в чужой постели. Другой с утра я улыбнусь слегка. И вновь услышу звон лесной капели. И посмотрю, как тают облака. И если вдруг покатятся слезинки, ума не приложу, при чем здесь я? Нужны мне только лишь
твои смешинки. Ты не грусти. Зачем мне грусть твоя? И если вдруг покатятся слезинки, ума не приложу. Причем здесь я? Нужны мне только лишь твои смешинки. Ты не грусти. Зачем мне грусть твоя? Давай, Петюня! Спасибо! Оу! Оу! Покатятся слезинки, ума не приложу. Причем здесь я? Нужны мне только лишь твои смешинки. Ты не грусти. Зачем мне грусть твоя? Если вдруг покатятся слезинки, ума не приложу. Причем здесь я? Нужны мне только лишь твои смешинки. Ты не грусти. Зачем мне грусть твоя? Ты не грусти. Зачем мне грусть твоя? Ты не грусти. Ты не грусти. Ты не грусти. Спасибо, друзья! Есть обожание, величие и восторг. Это вы. Есть ничтожество, которое едва ли чего-то стоит. Обожание, восторг и величие. Не надо говорить, кто это. Так бывает. Спасибо, друзья. Следующая песня, которая посвящена Бальзаковский возраст. Спасибо, друзья! Погромче. Бальзаковский возраст, бальзаковский возраст, бальзаковский возраст, а я молодой. Прости, жирота, что я улетаю. Сейчас попрощаться с тобой. Мы с тобой в чем-то и сошлись. По сути разные. Быстро пролетела твоя жизнь, и под алым парусом улетаю в свет лунных звезд, к розовым огням смог грядущего над вершинами рыжих звезд. Солнцу юному, зовущему бальзаковский возраст. Спасибо! Бальзаковский возраст. Бальзаковский возраст, а я молодой. Прости, родная, что я улетаю, что должен сейчас попрощаться с тобой. Мы с тобой с клеткой золотой. Свет не мил, на сердце тоска. Девушка рукой розовая. Ваше сердце бредит синевой. Улететь к алмазным облакам. Улететь в бриллиантовую даль. Громче гитару цыган. Выразить свою грусть, печаль. Словно был от рождения пьян. Бальзаковский возраст. Все вместе! Бальзаковский возраст, а я молодой. Прости же, родная, что я уезжаю, что должен сейчас
попрощаться с тобой. И еще разок, бальзаковский возраст, все вместе. Бальзаковский возраст, бальзаковский возраст, а я молодой. Прости же, родная, что я улетаю, но должен сейчас попрощаться. Бальзаковский возраст, еще разок. Бальзаковский возраст, бальзаковский возраст, а я молодой. Прости же, родная, что я улетаю, но должен сейчас попрощаться с тобой. Спасибо! О, смотрите, какие-то подколупы у нас появились. Спасибо, друзья. Нет. Не, я просто, извините, пожалуйста, ребята, я немножко ошибся. Подхолопы. Это, значит, под холопами это какие-то люди, вот, которые немножко ниже холопов. Я знаю, что это то, что людям вообще... Я знаю, что это то, что люди желают увидеть приблизительно в 1:30 ночи. Понимаете, когда они пьют пиво, они хотят... Вот это, понимаете, нашей социальной классовой стратификации. Так вот. И песня, блядь. Песня, блядь, наконец-то. Вот, понимаете? Потому что я, блядь, главный здесь, блядь. Я здесь, блядь, самый, блядь, высший, блядь, ранговый, блядь. Да, босс! Потому что, блядь, вы все, блядь, холопы, блядь, а я тут, блядь, герцог, блядь. Да, герцог! Увидите нахуй этих холопов отсюда! Смотрите! Нет, босс! пусть, блядь, почему не пригнали, блядь, Зовите холопов, его блядь, Док. достаточно, блядь, тут, блядь. А можно назвать себя док? Нет никакой дискуссии. Да, отвратительно. Вы знаете, отвратительно, что есть вот, если это омерзительная какая-то... Смотрите, то, за что мы наградили когда-то. Мы шведские академики наградили Светлану Алексеевич за симфонию, понимаете, мнений. А вот на самом деле, я знаю, да, я знаю, что это охуенная шутка, я понимаю, что... Но это не является поводом не запускать последний трек первого отделения. Потому что мы, блин, реально, блядь, и сделали, блядь, реально все это, блядь, тусовку. Тусовку! Я просто, блядь, можно я не буду, блядь, панк, а нормально. Поп-музыка, которая дарит добро. Музыки, ну. Вижу я, что ты сейчас грустишь. Тихо увядая в платье белом. Кто не тащит твой мозг? Слышишь, не грусти, малыш. Знай, главное, чтоб сердце не старело. Все будет очень хорошо! Спасибо, ребята! Хоть нам с тобой не по пути! Смотри, ведь летний дождь прошел. Да, это летний дождь прошел. Ну что ж, и мне пора идти. Все будет очень хорошо. Опять вираж в моей судьбе. Здесь я счастья не нашел. Нет, здесь я счастья не нашел. Зато теперь я снова равен сам себе. Слышишь, вереница теплых дней. Прогремит лошадка, легкокрыл. Слушай, нам с тобой дело с ней теперь. Сердцу не вернуть того, что было. Все будет очень хорошо. Хоть нам с тобой не по пути. Смотри, ведь летний дождь прошел. Нет, это летний дождь прошел. Ну что же, мне пора идти. Все будет очень хорошо. Опять вираж в моей судьбе. Пусть летний... Да, это летний дождь прошел. Ну что ж, теперь я снова равен сам себе. Спасибо, друзья! Да! До пути. Смотри, ведь летний дождь прошел. Да, это летний дождь прошел. Ну что ж, теперь пора идти. Пусть это будет хорошо. Спасибо! Конец первого отделения. Встретимся через 10 минут. Я знаю, что вы же пришли сюда спать, правда? Бухать, смотреть там какой-то экранчик своего телефона в палатке и спать.
Я даю вам на это А что ты скажешь на 10. Да, спасибо. Можно это нюхать надо, или что с ним надо делать? Кайф. Дуть? Фридрих Ницше, ну. Это какой-то контрабандный новый прием, да? Друзья, спасибо. Короче, через 10 минут жду вас тут. А даже если вы тут сюда не придете, я все равно просто начну. И мы подтянемся. нет, вы не подтянетесь, я это знаю. Я просто объясняю. Если вы не подтянетесь, суки, через 10 минут я ничего не начну. Все, вот, кажется так. Все, перерыв. Спасибо, друзья. Давай сейчас энергия добрых дел. Есть волшебная песня у нас, смотрите, которую могли бы спеть вы все. Сейчас записал-то я ее дома. На кассету. Лишнее какое-то мнение прозвучало. Сейчас смотрите. Да. А это минус. Я знал много горя и зла, но милости я не просил, лишь потому, что в сердце жила энергия добрых сил. Лишь потому, что в сердце жила энергия добрых сил. Спасибо, ребята! Реки, леса и поля. То, что ты так хотел, это больше, чем ты, даже больше, чем я. Энергия добрых дел. Спасибо, ребята! Больше, чем ты, даже больше, чем я. Энергия добрых дел. Спасибо! О, не брошу мосты, по гроба пройдусь по лосе и стану, как я, может, даже как ты. Стану таким же, как все. Стану, как я, может, даже как ты. Стану таким же, как все. Спасибо, ребята! Говно не отвечает, а настоящее добро аплодирует. Спасибо, ребята! С говном разберемся завтра, а с вами сегодня я. И ведь это незабываемо, нет? Или вы вдруг... Надо кнопку дать. Там есть программа, там есть дохуя еще песен. Давай, ты говори. А что там дальше? Вот, техника. У нас есть одноклассники. Собрал Нет, одноклассники, да, отлично. Одноклассники, у нас новая есть песня. Нет, только ты не... Сейчас я скажу кое-что. Преамбул. Смотри. Смотрите, у каждого в классе был такой чувак, который тянул руку там, да? И пытался на... Что? Отлично, весьма смешно ты сказал, Ну, наверное, у Славы Комиссаренко, ты бы так не пидал, тебя бы вывели просто как последний кусок говна. Но сейчас не важно, прости. Но ты молодец. Все равно ты отлично, что ты апеллируешь там собеседнику, это все. Ну, это нормальная наша, англосаксонская дискуссионная техника. Ты молодец, ты прямо конкретно, шаришь и пиздишь. Да, спасибо.
Слушай, а между прочим, твоя голова в очень такой легкой доступности от моего. В уязвимом Ну, положении. Ты молодец. Но ты все равно охуенный парень, потому что ты просто синтерактировал хотя бы как-то, потому что вообще никто ничего не сказал другого. Я, блин, понимаете, потому что без интеракции вообще нихуя не происходит. Молодец. Фадеев. Это блестяще. Да, это человек. Можно я его буду называть Фадеезом, да. Только, пожалуйста, можно задней парты больше не прямо так не хуесосить нашу лекцию. Давай. Можно мы немножко так потерпим чуть-чуть? Ну немножко подержим. Ну, слушай, или отобрать, блядь, поучительскую. Вот. Хорошо. Я прям не буду прям по капюшону, блядь, лупасить тебя прямо. Это самое, потому что, конечно, хотелось бы, потому что ты уже, блин... Вот, сученыш. Он не знает, блядь, как это все, учитель. Вторжение. Понимаешь, это все старое, понимаешь, подкладывание, блин, понимаешь, в этот ящичек. Смотрите, меня же, на самом деле, мне сказали, ну там, типа, ты много пиздел, поэтому там другая группа ждет. А сейчас ведь на самом деле... Ой, можно я тебе прямо лину так чуть-чуть? Боже, какой ты волшеб... Блядь, ты сам волшеб. Блин, слушай, ну, блин. Слушай. Такой немножко... Кудесник. Хорошо. Ох, слушай, прямо по штанине потекло. Спасибо, друг. Да, ты прям чудесно все сработал. Смотри, и даже, я не знаю, давайте отменим второе отделение, потому что я немножко должен передохнуть. Я должен немножко набраться вот этой вот своей белесой вот этой энергии. Нет? Или не надо? Я думаю, что Черт с ним. Ну вот. Боже мой, великолепный мой, чудесный, капюшонный друг. Блин, черт возьми. Смотрите, как он на самом деле бережет вот человека, который сидит рядом с ним. Выпускает вот эту странную струйку дыма. Смотрите, это великолепно, это прекрасно, это же чудесный чувство. Я зовусь Валя. Девушка, а понимаете, а я... И он берет весь удар на себя. Как Жозе Мауриньо. Вы помните такой был тренер? Блять, какой-то кусок говна, блять, который, сука, говорил. Я беру весь удар на себя. Хотя я просто кусок говна. Ладно, сейчас я хорошо пошутил. А это было охуенно. Вот, кстати говоря, понимаете, вот очень классно, когда у нас у профессионалов есть свои шутки, и мы смеемся именно над ними. А остальные не смеются, потому что они не понимают эти профессионализм этих шуток. Спасибо большое. Да, смотри, как у меня яйцо вот именно левое немножко отвисло. Да, давай. Да, спасибо, друг. Спасибо, что подчеркнул. Я понимаю, что я и так был непопулярен среди женщин тут, но среди мужчин тоже. Но не важно. Ну и понимаешь, такой странный немножко этот лагерь, какой-то такой тупой. Спасибо, да. Понимаешь, и я теперь могу понять, наконец, почему. Спасибо, друг, что ты мне показал. Потому что я на самом деле, я потел немножко, знаешь, я вспотел, я думал, из-за пота они меня не любят. А теперь любят все-таки из-за этого, то, что ты подчеркнул. Друг мой. И ноги кривые немножко, и вот это, и яйца. И вот это яйцо левое немножко отвисло, очень сильно отвисло, да. Спасибо, друг. Да, мы пытаемся вернуться к одноклассникам. Спасибо. Нет, я просто, можно я... Нет, ребята, вы, или вы хотите все-таки этот стендап продолжить, да? С человеком, который прямо у меня под яйцем так опасно немножко сидит. Давай Ну, не важно, нет. Одноклассников споем. Смотрите, который великолепно. Вот давайте, можно мы ему поаплодируем, этому человеку с фонариком? Просто потому что она отводит угрозу от своей сидящей рядом девушки, которая, понимаете, потому что, блядь, я бы иначе, конечно, сосредоточился, а он мне, понимаете, то посветит фонариками, то еще что. И он, понимаете, он просто гений. Это гений. Это настоящий. Вот понимаете, что такое рыцарь? Вот мы все время думаем, блядь, рыцари, это просто какой-то, блин, какие-то уроды, типа этого, Сильвестра Сталлоне. Или там этого, как это, ну, губернатор такой, Шварценеггер, то есть уродец. Понимаете, а это простой, прекрасный, метросексуал, очень красивый, кстати. Мне кажется, что я его тоже очень люблю. И у меня этот капюшон, эти очки, все чудесно, понимаете. И он создал вот этот великолепный, понимаете, образ, просто чтобы конкретно отпугнуть меня, ну, за счет себя, ну, нет, вернее,
Блять, извините, я пьяный сейчас, Кажется, очень возраст. запутался. Но чтобы отвлечь, понимаете, от своей, от девушки, которую, ну, он, вероятно, хочет ты ж с этого испытывать. пляжа. А может он не... Помимо А вы знаете что? Я вам можно расскажу еще более интересную историю? Он может даже и не испытывает к ней никакой симпатии. Может, она даже его не невеста там, и вообще никак с ним не связана, но он просто хочет, он просто понимает, что это старый хуй, козел, понимаешь? Да, спасибо за великолепный дым. Что этот, понимаете, что он просто, конечно, до нее будет сейчас вот ползти к ней, вот этими своими вонючими, паучиными, козлоногими, блядь, руками. Козлоногими руками. Хорошо сказал. Блин, вот никто не ценит шуток здесь. Сережа, вот Саша, очень я ценю, я все твои шутки ценю. Ну ты же, блин, ничего не делаешь. Ты же молчишь, Я просто щенок. Я просто кнопку. Ты, блядь, как бы Нажимаю вроде бы кнопку, и автор, всё, блядь. вроде бы это. Ну нажми эту кнопку, в конце концов. И Нажимаю мы сейчас кнопку, услышим, блядь, что? И результат получим. Одноклассники! Спасибо, ребята! Закончилась неделя, и я этому рад. Зашел в какой-то ресторан, взял 150, отличный пьяный вечер. Суббота, ночь февраль. Я отрываю чей-то взгляд, смотрящий куда-то вдаль. Вижу, напротив Катя сидит. Катя Петрова теперь трансвестит. А была когда-то Катя очень эгегей. Я не знал, что в этот вечер я уеду с ней. А одноклассники, заложники странного круга, не хочет уже ни добра и ни зла. А одноклассники, мы не выбираем друг друга. Просто судьба нас свела. Вот Витька Шпала, все баб ему мало. Вот Аленка Петрова, второй муж чечен. Витька с параллельного, замужем, наверное. А Вовка Шпендик уже бизнесмен. Вижу, вот это ставит. Я забыл этот текст. Слушай, там хорошая была история, но, блин, все, давай, Я думаю, что она должна быть. Надо. Смотрите. А одноклассники, заложники странного круга, не помнят уже ни добра и ни зла. А одноклассники, мы не выбираем друг друга. Просто судьба. Вон отпротив говорю, лейте стременную. Со 2 класса, Катя, я хотел такую. Видно, что прощаюсь. Рано так, друзья. Но с Катюшей уезжаю я. А, одноклассники, заложники странного круга, не помнят уже ни добра и ни зла. А одноклассники, мы не выбираем друг друга. Просто судьба нас вела. Не уехал одноклассник. Спасибо, ребята! Уже никого нет, блин. Спасибо. Потом. Не уехал бы я тогда, все было бы иначе. Никто ж со школьного двора по мне ведь не заплачет. И я к одноклассникам любовь не сберегу. В розовой проталинке на лесном снегу. А одноклассники, заложники странного круга, не хочется ни добра и ни зла. А одноклассники, мы не выбираем друг друга. Просто судьба нас свела. Спасибо, ребята!
Выпить в парке, в нашем старом парке. Например, как птицы улетят на юг. Выпить в парке, в нашем старом парке. Посмотреть, как птицы улетят на юг. И среди иных судьбы подарков кто-то глупо скажет: я не пью. И тогда завянут листья парку, встречу я один прохладную. И тогда завянут листья парку, встречу я один прохладную зарю. От ее уйдя объятий жарких, вглубь лесов направлю словно бег. Блять, мы уже в парке, в нашем старом парке. Встретить меня с тебя, мой странный человек. Чтобы в парке, в нашем славном парке, встретить на тебя, мой славный человек. И скажем себе пью. В этом парке, в нашем славном парке, встретить тебя, мой славный человек. В этом парке, в нашем славном парке, встретить тебя, мой славный человек. Спасибо, друзья! Немножко рока. Знаю, здесь вы собрались. Очень странно, но все ж, знаю, как вы здесь, блин, не переблись, там, я не знаю, как-то все ж, но все, я не знаю, как вы здесь, но все же, Слава, заебись, я думаю, что как же мне немножко потеть. Охуенно. Я ведь не знаю, что вы здесь, а эти пидорасы спят. Нахуй, блядь, твари, блядь, вы приебали сюда. Я не знаю. Нахуй приебали здесь. Нахуй вы здесь, блядь, забыли тут. Это не тутака, блядь. Жрите, ебаный свой шашлык. И суп. Я не знаю, как здесь быть, как эти суки здесь живут. Ну как, блядь, им тут просто спать, как им тут славно есть. Я не знаю. Ну и хуй, да мне посрать, как тут живут. Да пусть они тихонько срут, где там у них что-то там есть. Я ведь не знаю, что здесь вы есть. Блять! Ведь вы классные ребята! Да остались здесь вы все. И этих пидорасов нет! Да, остались здесь вы все! Тех же пидорасов нет! Охуенный фестиваль. Блять, ну он, конечно, довольно хуёвый все же здесь. Ну, потому что как-то так. Непонятно. Я ведь очень здесь потел, но все же мне посрать, что все так получилось. Этим летом. Этим летом! Здесь вы. И ведь это правда все. Вы! Я люблю вас! Этих пидорасов нет! Вы все же здесь. Все! Все мы здесь. А ведь пидорасов нет! Вот смотри, тут уже прячется. Пиздует, блядь, вот. А ведь этих пидорасов нет!
Да! Спасибо. Спасибо. Я люблю Спасибо, ребята! Я вас люблю! Вы все просто гении! Все, что происходило до этого момента, было говном! Вы! Георгий, да, Я люблю вас! Я люблю вас! У нас есть сейчас! Чтобы сердце не старело, все будет очень хорошо. Блядь, где микрофон? Хоть нам с тобой не по пути. Смотри, ведь летний дождь прошел. Да, это летний дождь прошел. Ну что же мне пора идти? Пора идти. Что ж будет очень хорошо. Блядь, смотри. Опять вина в моей судьбе! Пойдемте сюда! Хоть я не прошел! Да, это я за ней прошел! Да в гости теперь я снова равен сам себе! Слышишь, вереница теплых дней! Прорежит лошадкой белогривой! Та-та-та! Что же нам с тобой, блядь? Делать все теперь? Сердце не вернуть того, что было! Все будет очень хорошо. Давай же, ребята! Хоть нам с тобой не по пути. Смотри, ведь летний дождь прошел. Да, летний дождь прошел. Ну что ж, теперь пора идти. Пора идти. Все будет очень хорошо. Опять печаль в моей судьбе. Смотри, ведь летний дождь прошел. Да, это летний дождь прошел. Зато теперь я снова равен сам себе. Спасибо, ребята! Все будет очень хорошо! Все будет очень хорошо! Все хорошо! Спасибо, ребята! Там, где есть я, и там, где ты. Твой сидит, дрожит, твой сидит локон. Так зачем тебе быть одиноко? Спасибо, ребята. Спасибо. Я не знаю, где там у нас вчерашние глаза. Ведь я был против. Ты была немножко за. Твой сидит мой рыжий локон. Так зачем тебе быть одинокой? Спасибо, ребята! Да нихуя не хлопает они. Я не понимаю, блядь, нихуя никто не подхватывает. Я хлопаю. Ты по банке пива хлопаешь или по чему? Я по руке хлопаю. Нас вчерашние мечты. Ты знаешь, я вчера был, сегодня ты. Мы с тобой жить будем, знаешь? Вот как! Так зачем тебе быть одинокой? Спасибо, ребята! Да! девчата. Спасибо, девчата. Девчата! Девчата! Там еще был четвертый куплет, я его забыл. Давайте придумаем четвертый куплет. Я не знаю, там где ты. Уже конец, Серега. Я не знаю. Там, где ты! Где-то все так! Так зачем
Спасибо, ребята. Я люблю вас. Бальзаковский возраст. Бальзаковский возраст. А я молодой. Прости же, родная, что я уезжаю, что должен сейчас попрощаться с тобой. С тобой. В чем ты не сошлись? Мы, по сути, разные. Разный пиздец, блядь. Где-то пролетела твоя жизнь. Жизнь! И под алым парусом улетая к свету новых звезд, к розовым огням сна грядущего, с вершинами рыжих звезд. К счастью юного, зовущему бальзаковский возраст. Бальзаковский возраст, бальзаковский возраст, а я молодой. Прости же, родная, что я уезжаю, что должен сейчас попрощаться с тобой в клетке золотой. Мир не мил, а на сердце тоска. Только сердце грезит синевой. Улететь к алмазным облакам, улететь в бриллиантовую даль, громче гитару цыган, поразить твою глубь печаль, словно был от рождения пьян. Бальзаковский возраст. Спасибо, ребята! Бальзаковский возраст, а я молодой. Прости же, родная, что я улетаю, что должен сейчас попрощаться с тобой. Бальзаковский возраст, бальзаковский возраст. Бальзаковский возраст, а я молодой. Прости же, родная, я уезжаю, что должен сейчас попрощаться с тобой. Еще раз! Бальзаковский возраст, бальзаковский возраст, бальзаковский возраст, а я молодой. Прости же, родная, что я уезжаю, что должен сейчас попрощаться с тобой. Спасибо, друзья! Ну что, колыбель?